твою мать. Оторвался. Посыпались запчасти, я и думаю, что с него сыпется-то все. Ебать его в рот. Нормально так. Дурочка. Ты что там должен в этом в кайфе, что должен подготовить Сергей? Минут через 40 будет. Блять, сука, ёперный, сука, балет. Кто-то спокоен, а кто-то дерзает, и обгоняет, и подрезает, и нарушает. Просто маньяк. Это не ты, это не я. Тормозить ногами надо, а не головой! Козел! Наплодили уродов. Сначала машину купят, потом права, а то, что ездить надо уметь. Может, не на Авито можно найти отдельный предатель? Опа-на! Нахуй так жить, блядь! Ебать! У меня вся жизнь перед глазами нахер пролетела, я ебу. Нахуй так жить! Охереть. На, ебать.
Нахуя ты здесь остановился, а? Чё, блядь? Пидор, блядь. Сука. Ты чё разоралась? Ёбаный в рот, а. Пиздец. Вот оно, бля. Самое. 480. 480, право, принимаем, останавливаемся. Не хочет. Ой, бля. Ой-ой-ой, бля. Точка 4 не останавливается. Куда идет в сторону? Да вот здесь по Диксона крутимся. Сейчас опять на краса выходит. Кружится по дворам здесь.